работница нашего пастора. 라나님은 그 복음을 깨닫고 생명으로 살면서 저희와 함께 외국에 계속해서 집회 나가서 동력하는 귀한 자매님이십니다. И вот моя сестра, да, в Иисусе Христе, это мой помощник, который помогает мне распространять Евангелие и приводить людей к жизни. 직업은 뮤지컬 배우입니다. 뮤지컬 배우. И мюзикл? 뮤지컬 배우. Она сейчас учится, ну, как музыке. 네. 나오실 때 박수로 환영해 주시기 바랍니다. Да, аплодисментами приветствую. Актер? Здравствуйте. Спасибо. Хорошо. 네, 이렇게 세 개뿐입니다. Я знаю 3 слова. 네, 저는 여러분을 만나러 한국에서 왔습니다. И я приехала из Кореи для того, чтобы с вами встретиться. 러시아 하면 굉장히 추운 나라라고 알고 있어서 굉장히 두꺼운 옷을 잔뜩 가져왔습니다. Я до сих пор думала, что, как говорили России, я представляла такую очень холодную страну, и поэтому привезла очень много теплых и толстых вещей. 근데 막상 와보니 한국보다 더 따뜻합니다. И мы так попали, что сейчас погода даже теплее, чем в Корее. 그래서 반팔을 한 개를 가져와가지고 계속 이것만 입고 있어요. И вот из тонких вещей я взяла только это, и вы уже как второй день видите меня в одном и том же. 네, 아무튼 러시아는 그 음식도 굉장히 맛있고요. И мне очень нравится пища в России. 네, 이렇게 여기서 생명의 복음을 증거하게 되어서 매우 기쁩니다. И я очень рада, что мне предоставилась эта возможность проповедовать Евангелие и жизнь. 저의 예명은 라난이고요. Меня зовут Лана. 네, 라난의 뜻은 히브리어로 외치다, 소리 지르다 이런 뜻입니다. И в переводе на еврейского это слово означает восклицает. 네, 그래서 시편에 나오는 말씀을 인용하면 하나님의 영광을 보고 기뻐 외치다라는 뜻입니다. И вот если в псалме есть такое, что видя славу Божью, кричит, восклицает. 네, 저는 오늘 여러분께 하나님께서 저를 아들로 삼아주신 생명의 복음을 통해 받은 은혜의 이야기를 하려고 합니다. И я сейчас хочу вам проповедь прочитать на тему благодать спасения через Сына Божьего Иисуса Христа. 네, 저는 어린 시절 화목하지 않은 가정에서 자랐습니다. И я выросла в такой недружной семье. 저는 꿈도 없이 방황하는 학창 시절을 보냈는데요. И часто было то, что в семье не было денег. 그래서 20대 초반에 친한 친구가 교회에 가자고 했습니다. И близкая моя подруга позвала меня однажды в церковь. 네, 그래서 저는 그때 처음으로 교회 수련회에 참석하게 되었습니다. 수련. 캠프. И вот был такой как бы молодежный слет, да, в церкви, и я попала на него. 저는 그때 하나님을 만났고 불같이 뜨거운 신앙생활을 시작했습니다. И вот тогда я встретилась с Иисусом Христом, и такая началась горячая пора веры. 네, 저는 100일 새벽 예배를 시작했습니다. И 100 дней, да, 100 дней я прошла вот такое, как 100 дней общения с Богом, что ли, по утрам, рано утром. 네, 기도 제목은 노래를 하게 해주시면 하나님께 영광 돌리겠다 였습니다. И я тогда, тема моей была то, что если Господь, ты мне дашь мне возможность петь, то тогда я буду славить Тебя. 그렇게 하나님께서 기도를 들어주셔서 저는 3개월 만에
보컬 전공으로 학교를 들어가게 되었습니다. И вот по благодати Божией через 3 месяца я поступила в учебное заведение, где учат пение. 네, 그래서 저는 제가 하나님께 기도하는 것들을 모두 응답해 주셨습니다. И что удивительно, то, о чем я просила Господа, Господь на все мои молитвы ответил. 네, 그래서 저는 제가 하고 싶은 음악과 뮤지컬이나 모두 할 수 있었습니다. И поэтому я очень люблю музыку, и по благодати Божией я могла заниматься своим любимым делом, музыкой, пением. 그리고 문화 사역 팀을 만들게 되면서 열심히 사역했습니다. И я создала вот такой вот народный ансамбль, да, и мне было очень интересно работать. 성경도 1년에 4번을 읽었습니다. И книгу от начала, и Библию от начала и до конца я прочитала за год 4 раза. 전도도 열심히 했고요. И я благовествовала очень усердно. 일주일에 7번 교회 갔습니다. И получается, в неделю 8 раз я ходила в церковь. 새벽 예배는 기본이고요. Молиться утром рано, это было как положено, основание. 네, 월화수목금토일 내내 교회를 갔습니다. И вот я, получается, вторник, среда, в общем, всю неделю я ходила в церковь. 제 별명은 잔다르크였습니다. Жанна Дарк. И у меня было прозвище Жанна Дарк. Ну, такая напористая была. 제 꿈은 순교하는 것이었습니다. И моя цель была умереть даже за Иисуса Христа. 사람들은 제가 정말 믿음이 좋고 겸손하다고 말했고 저도 제가 그런 줄 알았습니다. И люди, глядя на меня, говорили, что я действительно глубоко верующий, вообще горячо верующий человек, да, такой. И поэтому она хочет вот такой умереть мученической смертью, да. И я тоже о себе так думаю. 그 사역팀 안에서는 성령 체험이 많이 일어났습니다. И вот и Духа Святого я получила тоже. 그리고 하나님의 음성을 듣는다고 하는 친구도 있었습니다. И была подруга, которая слышала и голос Божий. 저는 은사 집회를 참석하여 방언도 받았습니다. 저는 방언을 받았습니다. И получила дар Духа Святого. И в собрании верующих я получила Духа Святого, дары Духа Святого. 저는 기뻤지만 좀 더 강력한 것을 원했습니다. Я, конечно, радовалась, но я хотела более такого, кардинального. 방언은 너무 시시해 보이니까 좀 더 큰 체험을 하고 싶었습니다. И поэтому я получила дар иного языка, но мне казалось, что это недостаточно. Хотела еще более такого яркого проявления действия Духа Святого. 그런 강력한 체험을 하게 해달라고 매일 기도했습니다. И я каждый день молилась, прося у Господа проявления вот более такого сильного действия Духа Святого. 아무리 기도해도 아무 일도 일어나지 않았습니다. И сколько бы я ни молилась, но ответа на молитву не получала. 그래서 그냥 포기하던 어느 날. И вот я тогда смирилась с этим, и вот один из прекрасных дней. 드디어 제가 그렇게 원하던 강력한 체험을 하게 되었습니다. И вот то, о чем я просила, я испытала. 저는 너무 기뻤고 그것이 저의 자랑이 되었습니다. Я очень была рада, что ответ получила на молитву, и для меня это даже стало какой-то похвалой. 물론 믿음도 더 강력해졌습니다. И вера моя, да, тоже она укрепилась. 그러나 그 믿음은 올바른 것이 아니었습니다. Но эта вера не была правильной верой. 저는 여러 목사님들과 찬양 사역하고 선교하고 축기 사역도 하고 여러 가지 사역을 했습니다. И
И вот я стала работать вместе с пасторами, я славила Господа, я служила очень самоотверженно и даже была готова умереть за эту веру. 하루는 이제 목사님과 일본에 단기 선교를 갔습니다. И вот в один из наших поездок мы с пастором поехали в Японию. 목사님이 우리 사역자들한테 예언을 해주신다고 하셨습니다. И пастор сказал, что мы поехали несколько человек, группа соработников, и он сказал, что он проведет с нами экскурсию. 친구 사역자들한테는 해외 선교나 여러 좋은 말씀 예언을 해주셨습니다. Пророчество. И вот он сказал, что он пророчество, да, и многим людям, многим вот бывшим там, он сказал разные хорошие пророчества. 드디어 제 차례가 되었습니다. Настала моя очередь. 굉장한 큰 기대를 안고 예언을 받았습니다. И я с большой надеждой я стала ждать и слушать. 목사님이 말씀하시기를 저는 특별한 건 없고 그냥 평범하게 사역한다는 것이었습니다. Но он сказал, что ничего особенного, обычное служение. 저는 매우 분노가 일어났습니다. И я очень разозлилась. 내가 평범한 사역을 한다고? Что? Чтобы я служила просто обычным служением? 내가 얼마나 열심히 사역하고 순수하게 하나님을 사랑하는데 평범한 사역? Насколько я люблю Бога, насколько я сил трачу для этого, а вы мне говорите, что у меня обычное служение? 저는 마음이 너무 상해서 얼굴에 안색이 바뀌었습니다. И я настолько разозлилась, что у меня изменился цвет лица. 그걸 보고 친구들과 목사님이 눈치를 보시더니 다시 예언을 해주신다고 하셨습니다. И тогда он посмотрел мне в глаза и сказал, я тогда снова тогда скажу тебе, то, что Бог тебе, пророчество. 다시 예언을 받았고 원하는 예언을 받고 나서야 마음이 풀렸습니다. Но я получила новое пророчество, то, которое я ждала, которого я хотела, и я тогда успокоилась на это. 저는 더욱 열심을 냈습니다. Я стала еще активнее работать для Бога. 예, 유명한 집회는 다 다녔고요. Я посещала все христианские собрания, семинары. 예멘으로 선교도 다녀오고. Йемен, да, ездила в Йемен на христианскую конференцию. 선교사 훈련도 받고 열심히 했습니다. И я получила обучение как проповедника, да, и тоже служила так, проповедник. 그러던 어느 날 하나님이 제가 쌓아놓은 모든 것을 한순간에 무너뜨리셨습니다. И вот в один из дней все, что я строила с таким старанием и трудом, Господь все разрушил. 인간관계도 사역도 일도 다 끊어졌습니다. И у меня не стало ни работы, ни взаимоотношения с людьми, ни служения. Просто в один день все разрушилось. 저는 하나님께 울면서 살려달라고 기도했습니다. И тогда я спала на колени пред Господом, стала плакать и просить, спаси меня. 그러나 그것도 잠시 곧 저의 실상이 드러났습니다. И когда я вот так молилась, и я внутренние мои духовные глаза увидели себя. 저는 하나님께 눈을 똑바로 뜨고 삿대질을 하며 소리쳤습니다. И я тогда прям, можно сказать, прямо дерзновение такое стала смотреть Богу в лицо и стала кричать. 당신이 뭔데 내 인생을 망쳐? Кто ты такой, что ты разрушаешь мою жизнь? 내가 얼마나 열심히 예배하고 Насколько я усердно воздаю богослужение. 온 마음과 물질을 다해서 당신을 위해 일했는데 당신이 내 인생을 망쳐? Все свои силы, все свои средства, я все отдаю ради тебя.
а ты разрушаешь мою жизнь. 좋아, 그럼 내가 얼마나 망가지는지 당신 두 눈으로 똑똑히 보시오. Тогда вот смотри, насколько вот ты разрушаешь мою жизнь. Вот смотри на меня. 내가 지옥불에 떨어져도 당신은 용서하지 않을 거야. Даже если я попаду в ад, я не прощу тебя никогда. Это я говорила Богу прямо в глаза. 이게 그렇게 하나님을 사랑했던 제가 하나님한테 외친 말이었습니다. Это вот мои слова, вот такие жестокие слова я говорила Богу, которого так любила. 저는 스스로 무덤에 들어갔습니다. И я просто самовольно, да, самовольно я, можно сказать, закапывала себя в могилу. 무덤 속에서 사는 것은 눈을 뜨고 있는데 앞이 보이지 않는 것과 같습니다. И вы знаете, могила – это когда у тебя открыты глаза, но ты не видишь ничего впереди. 소망이 없습니다. Нет надежды. 아침에 눈을 뜨면 저주를 시작해서 눈 감을 때까지 저주했습니다. И поэтому утром открываю глаза, грешу, и закрываю глаза, тоже грешу. 날마다 공허함과 무기력에 사로잡혀 지옥과 같이 살았습니다. И каждый день моя жизнь была как ад. 눈물이 난다는 건 에너지가 있다는 것인데 저는 눈물이 한 방울도 나지 않았습니다. И вы знаете, когда человек плачет, слезы означают, что еще в нем теплится жизнь, да? А у меня даже не было слез, у меня не было даже способности плакать. 시체 같았습니다. Я была как труп. 근데 자살은 못했습니다. 지옥에 갈까봐. И вы знаете, но покончить жизнь самоубийством я все-таки не могла, потому что боялась попасть в ад. 저는 5년이란 시간을 나만의 무덤에 거했습니다. И вот эта жизнь моя, как в скрепе, это продлилось 5 лет. 5년이 지나니까 이제 슬슬 나오고 싶은데 제 힘으로는 나올 수 없었습니다. И вот прошло таким образом 5 лет, и мне уже хотелось выйти из всего этого, но своих сил не хватало. 그때 저는 제주도라는 섬으로 이사를 갔습니다. И в то время я уехала жить на остров Чеджудо. 그곳에서 저는 교회를 다니기 시작했는데 처음으로 복음이 무엇인지 알게 되었습니다. И вот там я стала ходить в церковь, и там я первый раз услышала, что такое благовестие. 나만의 무덤에서 가만히 있던 저에게 하나님께서 그리스도의 무덤으로 저를 데려가셨습니다. И из моего склепа Бог перевел меня в склеп Иисуса Христа. 저를 회개를 시키셨습니다. И Он дал мне каяться. 제가 모래 위에 집을 엄청 열심히 짓고 있었다는 것을 알게 해주셨고 И Он мне дал понять, что до сих пор я строила дом на песке. 그 모래 위에 지은 집을 하나님께서 무너뜨리신 것이고 이제 그리스도의 반석 위에 집을 짓도록 이끄신다는 것을 깨달았습니다. И я поняла, Бог разрушил этот дом на песке, потому что он стоял не на устойчивом фундаменте. Теперь Он заново научил меня строить на камне Иисуса Христа. 그리고 이 모든 것은 하나님의 사랑의 심판임을 알게 되었습니다. И я только тогда поняла, что это наказание, Бог так наказывает своих любимых детей. 우리가 심판이라는 단어를 들으면 너무 무섭고 망하는 것 같고 막 죽는 것 같고 그렇지만 И вот когда мы слышим суд, наказание, одно это слово нас устрашает, и кажется, это нечто такое очень тяжелое, сложное. 네, 그리스도를 믿는 자에게 임하는 심판은 하나님께서 의를 기초로 다시 세우시는 것입니다. И поэтому, но наказание в Иисусе Христе для любимых своих детей, Господь это, наоборот, дает через это наказание, дает возможность снова вырасти в достойное чадо Божье. 마치 낭떠러지로 가는 자녀를 돌이켜 바른 길로 가게 인도해 주시는 것입니다. Это равносильно тому, что Бог направляет на правильный путь свое чадо, которое идет по плохому, кривому пути.
그것을 깨닫지 못하는 자는 저처럼 하나님께 삿대질하며 하나님의 손길을 뿌리치며 도망가는 자가 되면 사는 것입니다. Тот ребенок, тот человек, который этого не понимает, он точно так же, как я, он будет говорить такие дерзкие слова Богу, и будет стенать, будет капризничать, и будет обвинять Бога. 그러므로 믿는 자에게 임하는 심판은 하나님의 공의이며 사랑입니다. И поэтому наказание от Бога это на самом деле благо для любящего Бога по отношению к своему ребенку. 자, 그럼 믿지 아니하는 자에게 임하는 심판은 무엇일까요? Тогда какой суд ждет неверующего человека? 여러분이 잘 아는 말씀입니다. Вы знаете этот стих очень хорошо. 네, 한번 읽어보겠습니다. Давайте все вместе прочитаем. 하나님이 세상을 이처럼 사랑하사 Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. 여러분 여기서 멸망은 무엇입니까? Здесь говорит, что такое погибель? 다음 PPT로. 어제 목사님이 말씀해 주신 생명의 5단계입니다. И это вот 5 уровней жизни, о котором вчера говорил пастор. 제가 그림이 있는 것으로 가져왔습니다. Я эту схему выразила вот таких вот в рисунках. 가장 밑에 있는 5번 생명은 식물의 생명입니다. И поэтому самый пятый уровень, самый низкий, это вот жизнь растительности. 그리고 그거보다 더 높은 4번 생명은 동물의 생명입니다. И четвертый, более, чуть выше, это жизнь животных. 아무리 식물의 왕이라도 4번 생명을 이길 수 없습니다. И поэтому 식물의 왕이라고 해도 4번 생명을 이길 수 없습니다. Да, и даже даже если бы ты был царь, да. 설명을 하면 될 거예요. 나스젠이 식물이 아무리 크고 힘이 있어도 вот что. Если даже растение, оно будет таким, да, выдает, как бы большим, оно не может 4-й уровень вот животных победить. 네, 마찬가지로 아무리 사나운 동물도 인간을 이길 수 없습니다. И поэтому также и 4-й уровень животные, даже если будет это царственное животное, оно не может победить 3-й уровень человека. 네, 아무리 대단한 ин간도 천사와 사탄을 이길 수 없습니다. Так же, как человек, да, человек, каким бы он выдающимся не был, он не может победить сатану и не может победить ангела. 네, 가장 높은 생명, 영원한 생명, 곧 아들 안의 생명은 1번 생명입니다. И поэтому 5-й уровень – это наш Сын Божий Иисус Христос. Это самый совершенный уровень. 여기서 멸망은 3번 생명인 인간이 인간의 생명으로 나서 인간의 생명으로 살다 인간의 생명으로 죽는 것이 멸망입니다. И поэтому погибель – это вот и есть жизнь на 3-м уровне человека. Он рождается как человек и также умирает человеком как без надежды. 3번 생명인 우리는 복음을 믿음으로 1번 생명을 얻습니다. Но уверовав через Евангелие, уверовав в Иисуса Христа, мы переходим в первую жизнь, первое измерение. 우리가 영원한 생명을 얻는다는 것은 То, что мы обретаем вечную жизнь, 하나님으로부터 생명을 받아서 하나님으로부터 난 아들이 된다는 것입니다. мы обретаем жизнь вечную через Сына Божьего Иисуса Христа. 네, 그래서 하나님께서는 믿지 아니하는 자에게 이미 심판이 임했다고 하셨습니다. И поэтому Бог сказал, что всех неверующих ожидает суд.
하나님께서 믿지 않는 자들을 그 본성대로 욕망대로 살도록 내버려 두시는 것입니다. И поэтому, если человек не верует, то Иисус Христос, Он оставляет их как бы в их положении. 믿지 않는 자들이 다 망하거나 병들거나 죽었습니까? И вот смотрите, и все неверующие, они умерли, 오히려 그들이 더 잘 살고 건강하고 높임을 받습니다. но посмотрите, что творится в миру. Неверующие живут лучше, чем верующие. Они занимают высокое положение, живут богато и хорошо. 그러나 우린 그들을 부러워할 필요가 없습니다. Но нам, верующим, не надо им завидовать. 그들은 이미 멸망의 길로 가고 있습니다. Потому что они уже идут дорогой смерти, дорогой погибели. 먼저 믿은 우리는 그들을 사랑의 아들의 나라로 이끌어야 하는 А мы 사명이 с 있는 вами, как 것입니다. верующие, которые знаем уже путь спасения, должны их повести дорогой веры, чтобы они тоже обрели вечную жизнь. 네, 아무튼 하나님께서 저를 회개를 시키시는데 어느 선교사님의 설교를 듣게 되었습니다. И вот Господь, Он по благодати Своей дал мне покаяние, дал понять и дал встречу с одним миссионером. 그 선교사님이 어느 날 현금이 필요한 일이 생겼는데 한 장로님이 뜻밖의 헌금을 하셔가지고 봤더니 그 선교사님이 필요했던 금액과 정확하게 일치하는 일이었습니다. И вот он дал встречу с одним миссионером, и ему нужны были какие-то средства, да, на какое-то служение. 네, 우리가 이런 일을 겪으면 하나님은 역시 능력의 하나님이야 하면서 찬양을 했겠지만 И вот когда вот случается вот такое, то мы славим Господа, да, Господа сил. 그 선교사님은 그 돈을 확인한 순간 엎드렸다고 했습니다. И он говорит, что но этот миссионер, когда вот эти деньги, которые были нужны, у него появились, он склонился. 그 이유는 하나님께서 나의 모든 것을 꿰뚫고 있다는 두려움에 사로잡혔기 때문이라고 하셨습니다. Я правильно перевожу? 자, 하나님이 모든 것을 보고 있다. И вот он пал ниц, потому что он понял, что Бог все видит. 네. 그분처럼 저는 하나님의 위엄 앞에 서게 되었습니다. И я вот в этот момент я 하나님 눈앞에 서게 돼. предстала, да, поняла, что я предстаю перед Богом. 마치 욥이 창조주이신 하나님 앞에서 입을 가린 것처럼 И 욥이 무슨 말에 요한테 비블리아 욥 있잖아요. 욥이 Иов. 욥이 입을 가린 것을 Все. И вот я поняла, что я предстаю перед всемогущим Богом, и как Иов, я, как вот закрыла рот. 누가복음 5장에서는 시몬 베드로가 말씀에 의지하여서 오른편에 그물을 던져 물고기를 가득 건져 올렸습니다. 이 볼을 잡고 엿들어도 맛이 됐어. 넘어가겠습니다. 네. Евангелие от Луки, сеть закинули в правую сторону. Ну, это-то я поняла. Это какое отношение? 놀랬지 하나님이 쇼크를 И вот как помните, когда Петр закинул, они ничего не поймали, но когда Иисус Христос сказал закинуть сеть по правую сторону лодки, и они вытащили полные сети, и он понял, что перед ними стоит сам Иисус, потому что обычный человек такого чуда совершить не мог. Вот как вот это. 네, 물고기를 건져 올린 후 신나게 하나님을 찬양하는 것이 아니었습니다. И вот когда они подняли эту полные сети в лодку, то они же не стали сразу славить Бога.
그 존재 앞에서 두려움에 떨며 주여 나는 죄인이로소이다 나를 떠나소서 고백했습니다. И тогда, помните, они не стали славить его, а наоборот, наполнились страхом. И тогда сказали, я грешен, отойди от меня. То есть они увидели святость, да, его. 저는 하나님 앞에서 죽은 사람처럼 엎드리게 되었고, И я тоже точно так же, на меня обуял этот страх, и я поэтому пала ниц перед святым Богом. 제가 생명이 없이 복음을 알지 못하고 달려왔던 시간들을 보여주셨습니다. И тогда Бог мне показал, как я блуждала вот по вот этим закоулкам веры, не зная Евангелия, не зная правильно Евангелия. Мой вот этот образ, он предстал перед моими глазами. 마치 예수님의 12제자가 3년 내내 예수님 옆에서 하나님 나라의 복음을 보고 들었어도 깨닫지 못하는 것과 같습니다. Это вот равносильно тому, как помните, ученики Иисуса Христа, они каждый день пребывали со своим учеником, своим учителем. И на протяжении 3 лет они были вместе с ним, но не понимали, о чем говорит Иисус. 저는 나만의 하나님을 만들어서 그 하나님을 열심히 섬겼습니다. И я создала для как бы своего Бога и верила в этого Бога. 그 하나님은 저를 위해 존재하시는 분이고, 저를 높여주시는 분이고, 저를 만족하게 하시는 분으로 알았습니다. И я представляла своего Бога, что Он создан для меня. Он знает только меня. И Он все делает, чтобы мне было хорошо, и чтобы у меня все получалось. 그 기대가, 그것이 이루어지지 못하니, 그 사랑했던 하나님은 한순간에 원수로 바뀌었고, 분노의 대상으로 바뀌어버렸습니다. Когда у меня это ничего не стало получаться, тогда любимый Бог стал моим врагом, и моя любовь превратилась в ненависть. 마태복음 16장에서 예수님은 제자들에게 너희는 나를 누구라 하느냐 물어보십니다. Помните, в Евангелии от Матфея он спрашивает у своих учеников, за кого почитают меня люди, за кого почитаете меня вы? 베드로가 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다라고 И Петр сказал, ты Христос, сын Бога живого. 예수님은 이제 비로소 제자들에게 많이 고난받고 죽임당하고 3일 만에 살아날 것, 곧 구약 성경에서 증거하는 복음을 나타내셨습니다. И поэтому Иисус Христос, Он рассказал своим ученикам, что Ему надлежит умереть, быть убиту и воскреснуть на 3-й день. То есть Он им рассказал то, что еще было предречено в Ветхом Завете. 그러자 베드로가 결코 그런 일이 일어나지 않을 것입니다 라고 항변했습니다. И помните, и потом, когда он это рассказал, то Петр сказал, нет, Господи, да не случится это с тобою. 여기서 항변했다는 말은 헬라어 에피티마오라고 사탄을 꾸짖을 때 쓰는 말입니다. И по-гречески хипелау это означает, что спровоцировал сатану. 결국 해석을 하면 예수님은 우리를 높여주시고 풍족하게 해줄 다윗과 같은 왕이 되실 분인데 죽는다니요. И поэтому другими словами Петр сказал так: ты что, Иисус, ты же должен стать царем, мы должны быть рядом с тобой, как твои соратники, а ты сейчас собрался умереть, о чем ты говоришь? 당신이 죽으면 내 인생은 어떻게 됩니까? Если ты умрешь, что же будет со всеми нами? 당신은 결코 죽으면 안 됩니다. И поэтому тебе нельзя умирать. 결코 그런 일은 일어나선 안 됩니다. Нельзя допустить такое. 그렇게 말하던 게 바로 저였습니다. И вот я, можно сказать, вот тоже вот так вот прикословила Господу. Это мой образ такой. 생명의 복음을 깨닫지 못하고 하나님을 그냥 내 소원을 들어주는 알라딘의 요술 램프로 생각했습니다. Потому что я не осознавала и не понимала точное значение Евангелия.
И в центре всего этого стояла я сама. Все должно было быть для меня и во имя меня. 로마서 10장 2절에서 3절 말씀입니다. Римлянам 10, 2 и 3. 2, 10. 읽어볼까요? Давайте прочитаем. Ибо 하나님께 열심히 свидетельствует им, что 있으나 имеют ревность по Боге, но не по рассуждению. Ибо не разумея праведности Божьей, усиливаясь поставить собственную праведность, они не покорились по праведности Божьей. 여기서 올바른 지식은 바로 복음입니다. И поэтому праведная вера это Евангелие. 우리 안에 복음이 없으면 복음을 모르면 우리는 열심으로 하나님을 섬깁니다. И поэтому, если мы правильно не понимаем Евангелие, в нашем понимании кажется, что мы усердно веруем в Бога. 하나님에 의해 힘껏 복종한다고 열심을 다했으나 오히려 힘껏 불복종한 자가 되는 것입니다. И поэтому и думаем, что ревнуем по Боге, да, по Боге и служим Ему. 네, 요한복음 16장 2절에서 3절 말씀입니다. 함께 읽어볼까요? Давайте посмотрим Иоанна 16. «Изгонят вас из синагог, даже наступает время, когда всякий убивающий вас будет думать, что он тем служит Богу. Так будут поступать, потому что не познали ни Отца, ни Меня». 우리가 아들이 계시하는 아버지를 알지 못하면 И вот здесь пишется, если не познают ни Отца, ни Сына, 영생의 삶, 곧 하나님의 아들됨을 누리지 못하는 비참한 자로 살아가는 것입니다. тогда будут жить как несчастные дети, которые не знают своего Отца. 네, 저는 만물 위에 계신 하나님을 모른 채 하나님을 만물 안으로 끌어들여서 만물 안의 신으로 섬겼습니다. И получается, моя вера похожа, я хотела всемогущего, всеведающего Бога затащить внутрь Его творения и хотела, чтобы этот Бог служил мне. Вот какая была у меня вера. 체험을 통해서 하나님의 존재를 확인하려고 했고 더 많은 체험을 바랬습니다. И поэтому я хотела через опыт, да, через опыт жизни понять этого Бога. 예배를 드릴 때 뭔가 느낌이 없으면 오늘 내가 뭘 잘못했나? 이런 생각을 했습니다. И вот если во время богослужения я не чувствовала ничего, то я думала, может быть, я неправильно воздаю богослужение, поэтому у меня нет никаких чувств. 성경책을 딱 폈을 때 이것이 나에게 오늘 주시는 말씀이야. 이런 미신적 신앙도 많았습니다. И знаете, даже как бы у меня даже стала вот эта вот привычка, я открываю так внезапно Библию, и если открывается какое-то слово, я считала, что вот Бог сегодня для меня дает этот стих, ну как гадание такое. 그렇게 복음을 모르고 열심을 다했던 삶을 무너뜨리신 하나님의 심판 앞에 저는 이렇게 고백했습니다. И вот после того, как Господь все разрушил это, все то, что я построил на этом песке, и судил, и я тогда исповедалась, увидев всю свою неправоту, я исповедовалась перед Богом. 하나님, 당신의 심판은 옳습니다. Я смирилась перед Ним и сказала: Господь, Ты прав, что осудил меня. 저 아시는 분 중에 몸이 불편하신 분이 계신데 이런 말씀을 하셨습니다. И вот из моих знакомых была одна женщина, которая, у нее было плохое здоровье. 하나님이 내 눈앞에 나타나서 내 몸이 낫는 기적이 일어나면 나 하나님 열심히 믿을 거야. И она сказала: вот если предо мной предстанет Бог, и Он исцелит меня, тогда я буду усердно веровать в Него. 그러나 눈에 보이는 기적은 그 유효 기간이 매우 짧습니다. И поэтому, вот это очевидные чудеса, которые происходят, их век короток. 성경에 수많은 기적이 있습니다. И поэтому, вот если посмотреть в Библии, очень много чудес явил Господь. 홍해가 갈라지고요.
Посмотрите, и как вот было чудо разделения воды Черного моря. 하늘에서 만나와 메추라기가 떨어집니다. Когда Бог вел по пустыне, Он давал манну с небес, птиц, да, перепелов. 오병이어의 기적도 있고요. И было чудо насыщения 5000. 눈먼 자가 눈 뜨고요. Слепые прозревали. 심지어 죽은 자도 살아납니다. И даже мертвые воскресали. 그 홍해의 바다를 건넜던 이스라엘 백성은 어떻게 되었나요? И вот скажите, вот это чудо разделения воды, когда израильский народ прошел по дну моря насухо, да, сколько людей тогда видели это чудо? 그 놀라움과 믿음이 3일 반짝하고 사라졌습니다. И посмотрите, и вот через три дня это восхищение этим чудом, оно испарилось. 예수님의 제자들은 어떠합니까? А ученики Иисуса Христа каковы? 기적을 매일매일 경험했습니다. Они же каждый день видели чудеса, которые творил Иисус Христос. 그러나 예수님이 잡혀가시니 다 도망갔습니다. Но стоило только пленить Иисуса Христа, как они все разбежались. 우리 눈에 보이는 기적은 И поэтому те чудеса, которые мы видим глазами, 보이지 않는 하나님 나라의 모형이고 그림자입니다. и поэтому это глазами, это, как сказать, это образ невидимого Бога. 여기도 시시 코너 같은 게 있나요? 여기 있어요. 맛보기. 맛보는 거. 시시. Это, как он называется? 죄송합니다. 네, 아무튼 인간을 그 먼지와도 같은 인간을 배려해 주셔서 하나님이 친절하게 보여주시는 것입니다. Это человека, который был взят из праха земного, он показал как бы во всей красе, что ли. 구경시켜주는 거나 마찬가지. 구경시키는 거. 물어봐봤지 이해해주지. 뭐 다 이해하셨을 거라고 저는 생각을 하고. 네, 저도 여러분 중에 하나님 보신 분이 계신가요? Вот скажите, среди вас есть люди, которые видели Бога? 이 세상에 하나님을 본 사람 있습니까? Есть на этом свете люди, которые видели Бога? 아무도 없습니다. Нету никого. 하나님을 본 분은 단 한 분, 예수 그리스도이십니다. Бога видел только Иисус Христос. 우리가 하나님을 본다는 것은 무엇일까요? А когда мы говорим, что мы видели Бога, о чем это? 네, 요한복음 1장 14절과 18절입니다. Первая глава. 한번 읽어볼게요. Слово стало плотью и обитало с нами, полное благодати и истины, и мы видели славу Его, славу как единородного от Отца. 네, 본래 하나님을 본 사람이 없을 때 아버지 품속에 Бога 있는 не видел 독생하신 никто 하나님이 никогда, единородный 나타내셨습니다. Сын, сущий в недре отчим, Он видел, Он явил. 그 다음에 넘겨서 17장 24절도 읽어볼게요. Отче, которых Ты дал мне, хочу, чтобы там, где я и они были со мною, да видят славу мою, которую Ты дал мне, потому что возлюбил меня прежде основания мира. 그림 넘어가 볼게요. 네. 만물을 창조하시기 전에 아버지 안에 생명이 있었습니다. И вот смотрите, до сотворения мира в Отце была жизнь. 그 생명을 아들에게 주어서 И эту 아들이 жизнь Он дал Сыну. 나셨습니다. И родился Сын. 네. 네. 화살표까지요. 네. 네. 그 아들 안에 있는 생명이 곧 영생입니다. И поэтому эта жизнь, которая есть в Сыне, это и есть как бы жизнь. 하나님은 인간에게 이 영생을 주시기로 약속하셨고요. И поэтому Отец обещал эту жизнь Сыну. 그리고 나서 천지를 창조하시고 인간을 만드셨습니다.
он после этого он создал землю и сотворил человека. 네, 인간을 하나님의 형상, 곧 아들의 형상으로 만드셨습니다. И он сотворил человека по образу и подобию сына. 네, 아버지가 아들에게 생명을 주어서 Отец дал сыну жизнь. 네, 아들 안에 생명이 있고요. 아버지와 아들은 서로 사랑했습니다. Отец и сын любили друг друга. 네, 아들은 아버지를 너무 사랑하여 복종하는 사랑으로 사랑했습니다. И поэтому сын очень любил отца, и он смиренно подчинялся отцу. 자, 아버지는 그런 아들을 너무 사랑하여 자기의 모든 것을 내어주시는 영광을 주는 사랑으로 사랑하셨습니다. А отец так любит своего сына, который так почитает своего отца, и поэтому он делится с ним своей славой. 여러분, 복종이라는 단어를 들으면 조금 기분이 썩 좋진 않습니다. И вот когда подчинение, да, и когда мы говорим, что о подчинении, как бы немножко в нашем понимании это нас коробит. 여러분이 사랑하는 사람이 있으면 그 사람이 나 목마르다, 물 마시고 싶다 그러면 얼른 물을 갖다 주고 싶은 그 마음이 있지 않습니까? Вот смотрите, если есть человек, которого любите, уважаете, да, и если он говорит, ой, мне жажда мучит, хочу пить, вы же без его даже как бы вы сразу встаете и бежите за водой, чтобы принести ему эту воду. 귀찮게 무슨 물을 달라 그래. 그러지 않습니다. Вы же не говорите, ой, еще пить она хочет. 기쁨으로 물을 Вы же с радостью бежите и несете этому любимому человеку для того, чтобы сделать ему хорошо. 너무 사랑해서 Потому что вы очень любите. 기쁨으로 복종하는 것입니다. Любовь вас окрыляет. 아버지는 인간을 이런 아들의 형상으로 만드셨습니다. Отец создал человека по образу сына. 아들이 아버지를 너무 사랑해서 복종하는 것 같이 И как сын любит отца вот такой любовью такой всеобъемлющей или как бы послушной любовью. 인간도 하나님을 너무 사랑해서 그 안에 거하면서 하나님의 말씀에 복종하는 그 예수님과 같이 우리를 그 형상으로 만드셨습니다. И поэтому Отец, он создал человека по образу и подобию Сыну, и чтобы этот человек, он тоже любил Бога так же, как и его Сын. 그런 하나님은 아들에게 영광을 보여주셨는데 И вот Отец показал своему Сыну славу. 네, 이 영광은 하나님의 모든 존재를 보여주시는 것과 같습니다. Это равносильно тому, что вот эта слава, которую показал Отец Сыну, это, как Бог просто, Отцу, Сыну показал все, все, как бы, все свое могущество, всю свою святость. 예수님께서는 우리와 같은 육신을 입고 이 땅에 오셨습니다. Иисус Христос пришел на эту землю во плоти. 네, 그리고 아버지의 명령에 복종하여서 И он подчинился воле Отца. 아버지께서 하라고 하신 일을 И 하셨습니다. то, что Отец заповедовал ему сделать, он сделал. 요한복음 14장 28절과 5장 30절 말씀입니다. Давайте посмотрим. Вы слышали, что я сказал вам? Иду от вас и приду к вам. Если бы вы любили меня, то возрадовались бы, что я сказал, иду к Отцу, ибо Отец мой более меня. И 30. Я ничего не могу творить сам от себя, как слышу, так и сужу. И суд мой праведен, ибо не ищу моей воли, но воли пославшего меня Отца. 다음 6장 38절과 40절입니다. Итак, ибо я сошел с небес не для того, чтобы творить волю мою, но волю пославшего меня Отца.
Воля пославшего меня есть та, чтобы всякий, видящий Сына и верующий в Него, имел жизнь вечную, и я воскрешу его в последний день. Аминь. 그 다음이 또 있나요? 네. 네. Ибо я говорил не от себя, но пославший меня Отец, Он дал мне заповедь, что сказать и что говорить. И я знаю, что заповедь Его есть жизнь вечная. Итак, что я говорю, как сказал мне Отец. 또 있나요? 네, 읽어보겠습니다. И тогда Иисус возгласил в храме, уча и говоря: и знаете меня, и знаете, откуда я. И я пришел не сам от себя, но истинен пославший меня, которого вы не знаете. Я знаю его, потому что я от него, и он послал меня. 네, 다음은 그 전으로. 네. 아들은 아버지의 명령에 복종하셨고요. И поэтому сын повиновался воле отца. 이 땅에 오셔서 예수님 안에 계신 하나님 아버지를 나타내셨습니다. И он показал миру Отца, который находился в нем. 하나님을 본다는 것은 하나님의 영광을 본다는 것이고요. Когда мы говорим, что видим Бога, это значит, мы видим славу Его. 그것은 곧 은혜와 진리입니다. Это есть благодать и истина. 은혜와 진리는 구약의 언어로 Если в Ветхом Завете благодать и истина, 인자와 자비 그리고 신실하심입니다. это это получается всемогущий Бог и Его святость. 네, 인자와 자비는 그 무엇도 끊을 수 없는 사랑이고요. И поэтому это бесконечная, неисчезающая любовь. 신실하심은 변하지 아니하고 истина, она неизменна. 어떤 상황에서도 선하심입니다. И поэтому в любых обстоятельствах истина неизменна, истина, она одна. 그 요한복음 17장 아까 24절 앞에 쭉 더 전에요. 네. 아버지께서는 아들을 너무 사랑하여 자신의 영광을 보여주십니다. И отец очень любит своего сына, и поэтому показывает ему свою славу. 그래서 아들은 이렇게 기도합니다. И поэтому сын молится так. 네, 이 기도가 응답되었나요? И скажите, а вот он получил ответ на эту молитву? 네, 응답되었습니다. Да, ответ был получен. 네, 요한복음 1장 14절에 있는데요. 전일 거예요. 14절에 우리가 그의 영광을 보니. Здесь говорится, слово стало плотью, обитало с нами, полное благодати и истины, и мы видели славу его, славу как единородного от Отца. 네, 간단히 말하면 예수님이 이 땅에 오셔서 이렇게 말씀하시는 것입니다. И если сказать проще, то Иисус Христос пришел на эту землю и сказал так: 너희 믿는 자들아, верующие, 너희 아무도 아버지 하나님 본 사람 없지? нет ни одного, кто бы видел сам лично Бога. 그런데 나는 보았다. А я видел его. 너희들 내 안에 들어와라. И поэтому войдите в меня. 그래서 나만 봤던 아버지를 같이 함께 보자. И того Бога, которого видел я, давайте будем видеть вместе. 하나님을 본다는 것은 하얀 옷을 입고 빛이 나는 외모를 가진 어떤 분을 눈으로 보는 것이 아닙니다. И поэтому в нашем представлении Бог это в белых одеяниях, в сиянии таком, да, но это на самом деле не так. 하나님을 본다는 것은 그 무엇도 끊을 수 없는 사랑과 신실하심을 날마다 경험하는 것입니다. Видеть Бога это значит каждый день испытывать Его огромную любовь, Его святость и истинность. 복음을 통해서 Через Евангелие. 하나님께 날마다 Каждый день Богу. 아들을 힘입어 나아가는 것입니다. Каждый день мы идем к Сыну Его. 저도 날마다 하나님의 영광을 봅니다. И я каждый день вижу славу Божью. 저는 그렇게 성경을 많이 읽고 훈련을 받았지만 삼위일체 하나님에 대해 잘 알지 못했습니다. И вы знаете, я много читала Библию, так изучала усердно, но я очень плохо знала о триедином Боге.
성부, 성자, 성령 이 세 분은 항상 동시에 일하십니다. И поэтому триединый Бог, Отец, Сын и Дух Святой, это было, ну, как просто данность. 오케스트라를 생각하면 좀 더 이해하기 쉽습니다. И вы знаете, если мы представим это в виде оркестра, нам понять будет легче. 오케스트라는 지휘자가 지휘를 딱 시작함과 동시에 모든 연주자들이 지휘자에 맞춰서 연주를 시작합니다. И поэтому вот оркестр, у каждого оркестра есть дирижер, да, и как он взмахнет палочку, и тогда все как одновременно там начинают, по его движениям они начинают играть. 아무리 실력이 좋은 연주자라도 지휘자의 지휘에 맞춰서 연주합니다. И поэтому какой же бы виртуоз не был бы, он все равно руководствуется вот именно движением руки дирижера. 자기 생각대로 연주하지 않습니다. Он никогда не начнет действовать по своему умозаключению. 그렇게 오케스트라는 하나가 됩니다. И поэтому вот таким образом этот оркестр, он издает одно произведение. 그럼 오케스트라의 지휘자는 누구실까요? 성부, 성자, 성령. И поэтому кто же тогда дирижер этого оркестра из триединости Бога? 네, 하나님 아버지께서 지휘자가 되십니다. Конечно же, это Бог Отец, Он как бы руководит всем этим оркестром. 아버지께서 가장 높은 권위를 가지고 계십니다. Потому что именно Бог Отец, Он самый высокопоставленный. 여러분, 예수 그리스도께서 언제 재림하실지 아시나요? Вы знаете, когда придет снова Иисус Христос? 천사는 알까요? А ангелы знают, как вы думаете? 예수님 본인은 아실까요? А сам Иисус Христос знает, когда Он придет? 자, 마가복음 13장 32절에 Давайте посмотрим Евангелие от Марка. 예수님의 재림의 그날은 천사도 모르고 아들도 Там 모르고 говорится, день пришествия Иисуса никто не знает, и даже ангелы не знают. 오직 아버지만 Только 아십니다. знает Отец. 아버지가 어느 날 아들에게 지금이다 하면 아들은 내려오시는 것입니다. И поэтому, если Бог Отец скажет своему сыну, вот настал день, и тогда сын придет на эту землю. 지휘자 되시는 아버지께서 지휘를 시작하시면 아버지의 명령대로 아들과 성령은 동시에 일하십니다. И поэтому только по слову Отца, Сын и Дух Святой они начнут действовать. 그리고 세 분이 서로를 주장하지 않고 세 분 모두 자기를 부인함으로 하나가 되는 것입니다. И поэтому все триединость Бога, они каждый вершат свою работу, и эта работа как становится единой. 이제 생명의 복음을 알고 생명의 삶을 사는 저는 더 이상 체험이나 느낌이 중요하지 않습니다. И поэтому после того, как я узнала истинное значение Евангелия, теперь уже для меня не важно мои как бы чувства или какие-то мои ожидания. 저는 이미 하나님 나라 아버지의 집으로 들어가 아버지의 영광을 보기 때문입니다. Потому что я уже вошла в Дом Божий и видела Божью славу. 이제 막 태어난 신생아가 아기가 막 태어나면 그 부모가 엄청 예뻐가지고 너무 기뻐합니다. И вот когда ребенок родится, да, только родится ребенок, то мама настолько она влюблена и так радуется этому новорожденном ребенке. 그리고 또 그보다 더하게 할머니 할아버지는 더 기뻐하십니다. А бабушка, дедушка еще больше просто восхищение. 근데 그 신생아가 아기가 그 기쁨을 느낄 수 있습니까? Но вот этот новорожденный ребенок, он чувствует любовь мамы и близких? 결코 알 수 없습니다. Нет, он не знает. 그 아기도 그런데 하물며 하나님과 우리의 관계는 어떨까요? И вот смотрите, даже сын человеческий этого не знает, дитя человеческое, да? А вот мы и всемогущий Бог, который находится на высоте, поэтому мы можем это чувствовать? 네, 하나님은
하나님의 우리를 향한 사랑과 기쁨은 우리가 느끼지는 못하지만 И поэтому мы не можем чувствовать в полной мере ту любовь и радость Бога за нас. 언제나 터져나오는 우물처럼 샘솟습니다. Но эта любовь, она когда-нибудь прорвется, как источник, который хлынет со всей мощью. 날마다 충만합니다. И тогда мы будем каждый день наполнены. 우리가 아들을 힘입어 아버지 집에 들어가서 그의 영광을 보지 못하면 И если мы через Сына Божьего не сможем войти в Дом Бога, 그 모형과 그림자만 쫓다가 끝나는 것입니다. тогда мы будем только руководствоваться только воображениями, картинами, и на этом дальше сдвинуться не сможем. 네, 우리가 예수님을 우리 구주로 영접하는 순간 우리 안에는 다 생명이 있습니다. Когда мы Иисуса Христа приглашаем в свою жизнь, тогда к нам входит жизнь вечная. 그러나 이 생명을 가지고 있는 것과 누리는 것은 천지 차이입니다. Но, знаете, иметь жизнь вечную и жить в этой жизни вечной – это совсем разные вещи. 생명을 누리지 못하면 생명이 없는 자보다 더 비참합니다. И вы знаете, если вы действительно не воспользуетесь этой жизнью вечной, то тогда лучше бы вы ее не имели. 생명을 누린다는 것은 날마다 아들을 힘입어 아버지 집에 들어가서 아버지의 영광을 보고 Что такое, как испытать эту жизнь вечную, пользоваться этой жизнью вечной? Это равносильно тому, что вы через Иисуса Христа вы входите в Дом Божий, и поэтому каждый день вы живете в наполненности и счастье. 네, 그 영광을 보고 기뻐 외치는 것입니다. И вы, видя славу Божью, вы каждый день провозглашаете и вы восклицаете. 제 예명이 라난입니다. И поэтому, поэтому вот это значение моего имени – кричать, восклицать, радоваться. 네, 그 위로부터 아버지께로부터 부어지는 기쁨이 너무 커서 Потому что вот та любовь и радость, которую изливает на меня Бог, она настолько велика и огромна. 이 만물 안의 고통을 삼켜버립니다. И вот эта огромная любовь Божья, она перекрывает все трудности, которые есть на земле. 그래서 우리는 이 만물 안의 상황에 지배받지 않게 됩니다. И тогда, покупаясь в этой любви и заботе Божьей, то тогда мы уже вот эти трудности, которые есть на земле, они не могут нас победить. 여러분, 하나님은 우리를 아들이라고 부르십니다. Ведь Бог нас называет сыновьями. 아들이 있어야 할 곳은 아버지의 집입니다. И Сын Божий, Он должен жить в доме Отца. 영생을 누리는 삶, 하나님의 아들됨을 누리는 삶을 살아가십시오. И поэтому давайте будем жить достойно сынов Божьих. 물론 우리가 영생을 누린다고 해서 우리 신앙생활이 완전해지는 것은 아닙니다. Но и в то же время не заблуждайтесь, если мы действительно живем спасенной жизнью, это не значит, что она у нас будет совершенная. 죄의 세력은 사탄은 우리를 넘어뜨리려 계속 기회를 엿보기 때문입니다. Потому что, к сожалению, сатана, он действует и он не дремлет, он каждый день нас искушает для того, чтобы привести нас в падение. 우리는 아버지 집에 거하면서 동시에 아버지 집으로 탈출하려고 하는 존재입니다. И поэтому мы народ, мы та нация, которая призваны Сыном Божьим войти в дом Отца. И поэтому мы люди, которые каждый день сражаемся с духовной войной за то, чтобы попасть в дом Божий. 네, 여러분 넘어져도 괜찮습니다. И поэтому даже вот в этой борьбе, если вы упали, ничего страшного. 다시 일어나서 믿음의 선한 싸움을 싸우십시오. Поэтому вставайте верою и опять ведите эту войну. 하나님의 아들도 아버지의 명령에 복종하기 위해서 눈물과 기도로 간구하셨습니다. Потому что даже Сын Божий, Он перед Отцом молился в слезах и молитвах.
아들도 아버지의 명령을 복종하는 것이 쉬운 일이 И 아니었습니다. вот посмотрите, даже для Сына Божьего исполнить, повиноваться Отцу, исполнить Его волю было нелегко. 그러니 우리는 얼마나 힘들겠습니까? А представляете, а мы же с вами, как бы нам. 그러나 만물 위에 계신 예수 그리스도께서 지금도 우리를 위해 중보하고 계십니다. Но наш Господь Иисус Христос, который обязательно завершит вот это спасение, да, Он там на небесах, Он взирает и помогает нам. 네, 여러분 소망 없는 나 자신을 위해 살지 않고 나를 위해서 십자가 지신 그리스도를 위해 사십시오. И поэтому не живите как человек, у которого нет надежды. Не живите так, а живите как взирайте на Иисуса Христа, который ради нашего спасения пожертвовал собою и дал нам новую обновленную жизнь с надеждой. 썩어서 없어질 것이 아닌 썩지 아니하는 영원한 생명의 복음으로 사십시오. И поэтому не держитесь за тленное, но держитесь за Евангелие, которое никогда не сгниет, которое останется всегда истинным и верным. 네, 한국에 돌아가서도 계속 기도하겠습니다. Я поеду в Корею и тоже буду молиться. Люблю вас. 루블루바스. 맞나요? 네, 맞아요. 할렐루야, 스파시바. Спасибо.